Представляете, машину спалили. Да вы что? Да, сидим, вот свечкой задуваем, и вдруг бабах. А в полицию Жена на соседа грешит, он у нас такой. Мужичок с характером, не знаю, может и он. Занял во дворе место, не хочет никому уступать. Не знаю, может и он. Одна? Да, ерунда, она застрахована была. Ясно. Ну, в общем, я вас понял, Мария, я сегодня же позвоню отцу. Знаете что, а вы не беспокойтесь. Я думаю, что я вздуваю из мухи слона. Да? Да, уверена, все в порядке. Ну, хорошо, как скажете. Спасибо, что время уделили и не звоните. Хорошо.